Всем привет! Сегодня с вами Егор Фреш 1 и Вано ДБ. И сегодня мы в лесу. Вот. Здесь роликов не было. Да, давно не было. Вот мы сделали здесь одну пометку. И вот цветов здесь сколько. И папоротников. Вот поваленное дерево. Вот. Вот покрышки мы сюда прикатили, чтобы на них сидеть. Вот я родителям нарвал цветов. Да. Вот с этого дерева вот такая штучка. Кора. Я принесу своим родителям, а Ванек принесет вот это. Так, и что мы можем сказать о лесе? Или как правильно сказать? Ну, да, лес. То, что все чисто, все в траве, все хорошо. Мухи повсюду. Ну, мухи, да. Вообще. Естественно. И это. Ну, у нас там стебик вот. Ну, это мы его разбираем, новый делаем. Да. Вот. Такой лес большой, он там лэп. Вот, мы с Ваньком пришли в лес. Вот у меня такая сумка есть. С водой. С водой, да. И вот так. Такие у нас дела. Все вы знаете, что сейчас происходит на Украине. Ну и своих не бросайте. Ну и с вами был Егорыч Фреш 1. Вано добро. И всем пока-пока.